дешки и диски, Александр, и сегодня мы опять будем играть в эту игру бешеную. Погнали, короче. Титаник. Титаник, что ж мы сегодня с тобой будем делать? Что ж мы сегодня с Титаником-то будем делать? Да? Мы его потопим. Опять. Я в прошлом ролике, как я недавно выклал. Титаник Титаник, давайте сюди поставимо других людей, проме капитанов, офицеров, вже троє поліцейських Ну а як же на порту без бандитів Ну, без полицейских тот, хто мотори нам це у нас давай Який... давайте еще наркоманы поставим. Алкаша. Вот алкаша. Я кричал в чуть-чуть, я не повезло. Так, все. Давайте заспавним. Давайте, что с ним мы сделаем? Давайте отрыжем мотора. Хотя не, я хочу поездить. Давай-то на трешем мотора. Давай-то. Я... Давай-то я хочу что нибудь шось... Давай-то пока ничего не будем делать. Поезд. Что это? Ядерный реактор! Подивись на экран, кто в мене в базе есть. Мой Так, друзья, короче, не знаю, что случилось, давайте просто произоспавним. Да это просто через контеса с Вот, вот так вот. И теперь... Да если вот тут поставим сам новый корабль. Вот ну, давайте вот сами не корабль на прошлом рынке. Давайте мы уже не будем делать шлищок Таноса. Давайте просто попробуем спо... Не, я хочу Танос. Не Танос, а Я хочу пиратский корабль. Пиратский корабль. пиратские корабля вот вот так у меня должен лучше бать, э, бачить а зачем он бачить что-то другое тачка у она нагореть вот 50 ппс, друзья, знаете, игра на лагучая вообще. на из лагучих игр. Хотя, друзья, если у вас плохой комп, то можно руки предлагать. Но я, дум... я не думаю, что у вас плохой комп. Давайте вот такие поставим. Нет, это Титаник, я хочу Титаник. Только не такие. Титаник. Титаник, вот. Цена на Титаник. Це це не, Нет, це на Титаник ты просто пират. Кстати, я так и хотел корабль пиратский, поэтому в любом случае включаем двигатели и добавим сюда людей. Ну а как же без людей? Значит, пассажиры, значит, пассажиры. Капитаны? У ну, капитанов, капитана вот так. Э, э, конечно же, повары. Повары. Я же без поваров. как же без поваров в наше время. Так, э, Офицеры, конечно же. Да. А, кто у нас еще? Просто летают офицеры. Ну и все, давайте завода, Давайте тогда поехали. Видом? Да, едем, плывем. И типа, как будто, друзья мои, плавали. И тут сразу случилось чудеса. У нас ток ударил. И... И... У нас... У нас как будто загорелось корабль за Сань, поздравь меня, Поздравляю. Так, друзья, с нами, конечно же, еще Миша. А я без Миши, да? Вот. Все, палом, просто корабль. Он горит просто бедные люди, какие там внутри просто. Боже. Мне нравится, как она горит. Люди светятся. А вы нагорает. Короче. Короче. Палом, палом сраный корабль. Пираты здесь живут. Пираты сраные. Горите, пираты. Пираты, горите, горите. О, люди горят. Корабль зажигся, они горят, все. Флот загорелся. А они плывут. Все, им кобзда. У них начинается третий круг ада. У них у нас уже просто плавиться цей корабль просто. Да мою армию чек. Игра, друзья, топово. Да, моя mm армия -hmm. идёт до меня на ручки. ой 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 Рухнула! рухнул. Куда вы идете? Само самопаление. Куда вы идете? Ну все, горите. Вам поможет только волны. Человек из пилы рыл просто. Колоток ударил молния и просто все загорелось. Горит флот, ура! Красота! Я понимаю, кем сейчас ты делаешь, просто, или там. Ой, их еще и затопило все падает, Боже, Боже мой, Боже мой, просто що происходит просто шо просто происходит? А я охуен. Я ухудня. Похоже, ли? Начало ли? похоже, похоже. похоже. Ухуел. Я уже не уху наел. Я уху наел. И я. Я не знаю, что это такая уха. Еда такая. Я Друзья, знаю. прикольный корабль. Давай Давайте еще цель возьмем. Ну, Он сразу сгорает. И что не горящий? А, ну тогда поздно. Хотя если так долго, ну, вот так. А ты в твою игру гуляешь, да? Да. Я уже в роботе. Боже. Мы сейчас рассла цей сраный корабль загоримся. Я не буду долго говорить. Мне ну, нравятся деревянные корабли осуждаю. А что осуждаешь? Немецкие корабли. Тут раби то есть. Короче, друзья, просто спавны капитанов Я других челиков не хочу спавнить. Мне дуже лень. Включаем мотор, берем молоток, все. Как будто все нормально, друзья. Но и не так, это. Потому что сейчас мы сделаем то, что мы всего так ждали. Я нажал? Я нажал. Иначе я нажал? Я нажал. Сейчас будет шторм, по идее. Да. Бьем сраных челиков! на... поло! на... поло! на... поло! на... на... поло! Падай! Так я алкаш просто. Алкаш дядя Летит его. Сколько людей На, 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 на. У нас дырки. Мы тонем. У нас уже того, по-моему, этот. Корабль вообще какой-то бешеный. Вот, мотор ломаем, чтобы мы уже никуда не поехали. И мы тонем. Ну да, все, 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 мы уже тонем, мы уже ніяк не всплываем. Просто гроза чайного захочу. Людям треба вижити від шторма. Людям треба вижити від шторма. Поздравляю. Вони не виживуть, ну вони не виживуть. Ну що, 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 що? Я, звісно, заспавлю. Дуже багато людей, Але вони всі не виживуть. Вони всі подохнуть, вони всі там поламають собі кості, всі зарвуться і подобне все таке. Боже, сколько их тут. Уже молния бьет, боже. Она молния бьет. Мы, друзья, все сделаем. И поэтому вы не ожидали, но какая-то странная гора врезаться в корабль. Да-да, вы это себе не поверили, друзья. Поэтому вот так вот. Боже мой, что? Что это? Что это? Помогите! Как ос... Как очистить все? Так ладно. Все, мы потонули, все, мы больше не поедем. Все. Поэтому, да. С вами Саша Марченко. Всем пока-пока.